Они взрываются в воде и горят ярче, чем костер. Это щелочные и щелочноземельные металлы, самые реактивные элементы таблицы Менделеева. У щелочных металлов, как у натрия и калия, на внешнем уровне всего один электрон, и они с легкостью его отдают, превращаясь в ионы и бурно реагируя с водой. Поэтому такие опыты проводят только с микроскопическими кусочками. Щелочноземельные металлы, например, кальций и магний, уже спокойнее. У них два электрона на внешней орбитали, но и они легко вступают в реакции, особенно при нагревании. Чем ниже элемент в группе, тем он активнее. Это правило работает без исключений. Именно поэтому щелочные и щелочноземельные металлы– идеальные примеры того, как строение атома определяет свойства вещества. Переходи по ссылке в описании профиля и получи больше уроков.